Народ, всем привет! Вы на канале Будни Мастерской. Сегодня у нас Deo Nexia. Передаю слово нашему ведущему Коле. Да, здравствуйте, всем привет, всем здрасте, всем, у кого какое время суток, кто нас смотрит. Вот, сегодня мы вам покажем, как проверить автомобиль Deo Nexia, Deo Lanos, ну и машины такого типа на то, как гудят передние ступичные подшипники, правый, левый, ну, одним словом, на гул. Как мы чаще всего проверяем, как гудят передние ступичные подшипники? На одной стороне вывешиваем колесо, правое, левое, неважно. Вот, колесо в вывешенном состоянии. Садимся в машину, включаем третью, заводим машину, включаем третью передачу, отпускаем сцепление, нажимаем на газ, километров до 60 до 70. Потом резко сбрасываем на нейтралку и вырубаем машину. Будем слышать, гудит подшипник или не гудит. Просто и понятно. Итак, судя по тому, что мы услышали, гула переднего правого подшипника нету. Гудит он иначе, намного громче. Сейчас мы перейдем на левую сторону и посмотрим, как ведет себя левая сторона. Вывесил переднее левое колесо. Завожу машину, включаю третью передачу, четвертую, пятую, до любую передачу включаю. Отпускаю сцепление, нажимаю на газ, разгоняю 60, 70, 80 км в час. Бросаю на нейтралку и глушу машину. Слышим гул, не слышим, сейчас услышим. Еще раз пробуем. Передний ступичный левый подшипник гудит. Он подлежит замене. В следующем видео мы разберем, что, как надо делать при замене ступичного подшипника переднего либо заднего. Итак, ребятки, пожалуйста, при проверке гула передних ступичных подшипников Данным способом. Да, именно данным способом. Обязательно, пожалуйста, используйте хорошие домкраты, правильные домкраты гидравлические, убирайте их в хорошие несущие части. Желательно машину ставить на ручной тормоз. Вот. И тогда вы максимально сможете обезопасить себя и остальных от каких-то там чрезвычайных событий, если машина слетает с домкрата. Теперь всем спасибо. Спасибо за то, что смотрели. Был я, Коля. За камерой был Шлема. Всем Ты спасибо. чё Шлема, Всем блядь? до свидания. Не котируется. Шлема у нас стоит. Буду Шлемой. Не, за камерой оператор. Хомяк. Да лучше хомяк хай будет. Ну ладно, давай, еще раз. Начинаем играть, да? Ребят, всем спасибо за внимание. Вы посмотрели нас. Я думаю, что это оказалось вам полезным. Вел это видео я, Коля. За камерой был Хомяк. Всем спасибо, всем до свидания. Пока.